Сегодня у нас выездная установка в городе Рудный. Установили замок. Акционная модель сейчас. Все отлично выглядит. Планочку поставили. Дверь закрыта. С внутренней стороны всегда можно открыть. С наружной стороны дверь закрыта. Нужно подтвердить идентификацию. Je m'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère. Je vois que des pas au départ ou en fer.